Всем привет, дорогие мои подписчики и зрители канала. Меня зовут Дмитрий. И как вы видите, мы с вами продолжаем проходить игру «Умирающий свет» или же «Dying Light». В прошлый раз... Да, вот мы с Джейд отправились в школу, где надеялись найти антизин, который до этого мы благополучно с вами спалили под видом того, что делаем это ради того, чтобы найти нужного нам чела. Что это такое? Ни черта себе. Видали, как трясло-то сейчас? Ладно. Ладненько. Нам надо сейчас к Рахиму попасть, ребята. А Рахим у нас, похоже, на крыше. Потому что мы с Джейд нашли в школе не антизин, а взрывчатку. Взрывчатка нам будет нужна для плана Рахима. Ну, Рахим. Крейн, Саид сказал мне о эксплозивах, которые вы нашли. Как перфектно это? Jade gave them to him. Saeed used to be on a bomb squad, so he knows about that stuff. Yeah, kid. That was a lucky find. Would have been better to turn up some antizin, though. My buddy Omar is making sure Saeed's putting good timers on those things. We have to be able to get our asses out of there before they blow. Whoa, we? There's no we in this. I mean, yeah, that nest needs to go, and now it's possible, but if it gets done, I'm doing it on my own. What? It's my plan. And I will execute it perfectly, I promise. But... Ah, shit. There's no use arguing with you, is there? Fine. I'll contact you as soon as Saeed's finished with the charges. Rahim, do we have a deal? I guess. Do we have a deal? Yes. We have a deal. Okay, one more thing. I keep seeing this bizarre kind of infected. Is Dr. Zara out at his trailer? I'd like to talk to him about it. Nah, he's down in sickbay visiting Dr. Lena. Thanks, kid. I'll see you soon. Так, превосходно, мы с вами еще получили талант, навык. Да, мы его сейчас с вами потратим на что-нибудь полезное. Посмотрим, что знаем-то мы. Так, усилители. Научитесь готовить усилители из растений. Ну, не очень мне прям это надо. Большие скидки. Электрические ограды. Научитесь использовать электрические ограды. Маскировка. Научитесь использовать трупы, чтобы скрывать свое присутствие от мутантов. А вот это мне пригодится. Ну ладно, как-нибудь посмотрим. Возможно, я смогу, знаете, как в ходячих мертвецах обмазаться внутренностями. Да, будет пахнуть совсем не аппетитно, но зато мы с вами будем живы. Согласитесь, это уже немало. Oh, Zeri. Doc, you got a minute? Oh, it's, Kane. Yes. How can I help you? Crane, remember when I told you about that weird infected I saw? You know, the one who took one look at me and hauled ass away? Yeah, well, I just saw another one, and it did the same thing. Hmm. I believe I have heard your colleagues talk about those creatures. Bolters, they call them. Apparently, they favor certain areas of town over others, but only appear at night. I don't suppose you could catch one and bring me a sample of its flesh. You see, a thought occurred to me. A long shot, I realize. But if these creatures favor areas where I left my experimental bait, well, let's not get ahead of ourselves. Please do obtain a sample, but it has to be fresh. So you have to get it back to me quickly. Okay, and where exactly do I find these things? I'm told that quartermaster chap has been keeping track of them. Так, ладно. Охота на мутанта. Я надеюсь, это под принеси мне образец плоти подразумевает, что я его грохну, а потом принесу образец, да? I saw some people in this school. Gotta wonder what they were doing there. Окей, узнаю, скажу. Seems there's some survivors at the bazaar, and the witch is one of them. Guess if anyone's gonna bullshit their way to safety, it's gonna be Dahlia, right? Did you say she's a witch? She says she's a witch. She claims the infected won't even touch her, because of her voodoo hocus pocus. They say she walked clean across the city without getting touched, at night. Maybe she knows something we don't. Yeah, maybe. Or maybe she's just completely full of shit. Слушайте, я только хотел сказать, что я возьму только два задания и, ну, как бы заброшу их, но что первое,
Вот такой. Более-менее интересно, что второе, очень интересное. В общем, задания второстепенные, что-то блещут сейчас неимоверно ярко. Так и хочется их, значит, делать. Так, ищите мелкие в заброшенной школе. Ну, мы туда все равно пойдем. Как раз найдите электрические детали, принесите их в Тойперу. Думаю, их у меня... много. Rahim's electronic parts. Don't expect the radios to work any better. The truth is, Rahim is trying to build a robot runner. He gets these crazy ideas in his head. Робота-паркурщика хочет Рахим собрать. Он, похоже, уже двинулся немножко. На почве всего этого. Кондорщик, ты у нас? What can I do for you? Doc Zara says you know where I should look for these bolters. Super fast, infected, covered in big green blisters. Oh, yeah, yeah. I can point you in the right direction. Here, here, and here. Though you ask me, if trouble don't come looking for you, no reason to go looking for trouble. Words to live by, thanks. Так, ну и давай-ка с Блейком поговорим. Some people entering the school. Something's going on there. Да, я понял. Короче, нам надо в школу, нам надо найти зеленых мутантов для Зере. Так, бегун — это уникальный тип мутанта, который может помочь в исследованиях Зере. Он появляется только ночью, и их можно найти в местах кормежки, отмеченных на карте. Если вы планируете поохотиться за них, нужно вести себя очень осторожно, так как их легко спугнуть. Они бегают очень быстро. Короче, тоже понятно. Ну ладненько. Hey, what's up, Spike? Just FYI, if you need me, I'll be at the fire station helping Morgan prep the launch. Yeah, I gotta run. I'll talk to you later, Spike. Right. Использовать маскировку. Не знаю, сколько она продержится, но похоже, так я могу. Да, они меня не трогают, смотрите. Надо будет для бегуна то же самое сделать. Так, там людям, по-моему, помощь нужна, или там просто торговец, просто торговец. Так, ладушки, ладушки, а какие задания у нас где? Защищать кого-то тут можно. Ладно, сейчас все по порядку, с вами посетим. Так, защищать он, похоже, возле депо прям. Превосходно. Немножко ножку сломал, простите. Так, в эту сторону. This is Crane. Is that you, Tolga? He wants to talk to us. Well, I don't want to talk to him. I repeat, you are ordered to come immediately. That is all. О, уроды какие-то, знаете. Right. Вот эти парни, которые, типа, что-то там умеют делать. Так, чувак. Тебе помощь нужна? Forget
Just calm down and tell me what's going on. I am Babar Kizel, and I am the victim of a most terrible and ancient curse. I am a lycanthrope. Sure. A what? A lycanthrope. A werewolf. You've seen the undead all around you. Is it so unlikely that other such monsters are here as well? The Nosferatu, the Mummy, the Lycanthrope. Dahlia the Witch says I can be cured if I ingest a potion of garlic, wolf's bane, and a teaspoon of cinnamon. Help me collect these things and get me to another safe zone. I will pay you very, very well. What? You need to reach another safe zone. One of the survivors here. I think he's a ghoul. Also, they tell me I have to leave. I'm a crackpot. Tonight is the full moon. We haven't much time. Yeah, I'd prefer not to drag this one out. Смотрите, ребят, он думает, что он оборотень. Werewolf could still have come from. That thing would not score in most bars. Блин. Ай-яй-яй-яй, не грызи меня тут. Слушай, лекантроп, ты какой-то отстойный вообще. Давай беги. Я все-таки не очень люблю задания, связанные с защитой и сопровождением. Потому что наши напарники ужасно тупят и заставляют меня хорошо понервничать. Страдаемся, а мы еще с ним, я чую просто. Чувак, ты че, в змейку переиграл? Реально, туда и сюда. Тоже мне кусачка. Я даже не уверен, что я правильно делаю, помогая ему с его загонами. Первый. Давай. Интересно, на то здание можно забраться? Смотрите, офигеть просто высоко. Да все, хватит его здесь, все. Видите, он мертвый. О, на столбы могу завалить, да ладно. Давай, тут явно чеснок есть. Так, стоп. Все зелененькое. Че? That was disgusting. Yes, it was. Okay. I'm cured. Let's go. Интересно, куда он пойдет? Он сказал, что из прошлого убежища его выгнали. Не удивлюсь, если это башня. Там все-таки дети есть и такие психи долбанутые на всю голову. Там абсолютно не нужны. Я бы его турнул тоже. Тут и так все. Да мертв. Здоровенный капец.
Мы его реально в башню ведем, похоже. Так, тут кто-то есть, кто-то интересный, похоже. Giving Lena a message for me? Sure, I guess, but why can't you just walk up there and tell her yourself? I can't. I get nervous. Way too nervous. Nervous? Why would you... Wait. Are you about to ask me to deliver some sort of love note? I just get all tongue-tied when I'm around her. She worked on my mother when we first got to the tower, and she was so good. And ever since then, she's kind of all I've been able to think about. Dude, you know she's with Brecken, right? I mean, you gotta know that people here, they do talk, don't they? She's with... Lena's dating Brecken? Oh, shit, oh, shit, shit. I can't compete with him. And I'm pretty sure he would kick my ass. Damn it! Okay, okay, just forget I said anything, all right? Just, we never had this conversation. Whatever you say, bud. Любовь морковь, даже когда вокруг творится такой ад. Задание тут. Дерек. Our scouts spotted people entering the building. Да, я уже понял, понял. Да, иду в школу. Школа у нас только где? Вот. Ага, вот она. Блин, иди не потом. Бежать, конечно, до нее. Задание не из легких. Буду откровенен. Как-нибудь маркер бы на нее поставить. Каркать мама не учила, что ли? Что это плохо? До свидания. Ой. Блин, меня даже с такого расстояния прилично так задело, ребята. Скажу вам честно, ощущение не айс. В прошлой серии меня два раза такие уроды прикончили. В этот раз я планирую быть повнимательнее и не попасться им так легко на ужин. Так, у нас тут что? Got a bomb for me? I've got the prototype. It's on the table, ready to be tested. There's a barricaded tunnel nearby. It's chock full of volatiles during the day, but at night it should be pretty clear. You won't find a better place to test a bomb. Okay, I'll try the tunnel and let you know how it went. One more thing. Remember about the firecrackers. The bomb will go off as soon as they're done popping. That's how much time you have to get the hell away. Good luck. Ну, черта себе. Ну, мы туда, конечно, с вами еще отправимся. Сегодня у нас главное это школа, в которую кто-то непонятно забрался. Какие-то люди. Люди Райса, ну... Да, мужиков здоровых берут они к себе на работу.
по идее, вот эти школы уже. Помнит, как туда зайти? Я хоть убил уже не помню. Ой. Hey boys, what are we into this time? Do you understand what a battery is? Tolga, you're overwhelming him. Inside the engine compartment of a bus is a heavy rectangle. I know what a battery is. Okay, we need bus batteries with marine grade plates and rated at 1300 CCA or better. CCA means cold cranking amps. Obviously. That's a pretty big battery. Yes, easily 50 to 55 kilograms each. That's equal to several large rocks. He's American. The metric system makes him angry. We will need three of them. Oh, you can use your brute strength. We know you primitives are keen to show how strong you are, to demonstrate physical prowess. You think it will attract females? Ugly and stupid. What else does he have? Oh, how does he live like that? Who knows? You have your instructions. Go do your, interpretation of them. Так. Эдвард? I just want to talk. Try listening. The first bullet goes over your head. The next one goes through it. Stop it, Edward. You don't want to scare off someone who might be willing to help us. We don't know this arsehole from a plate of falafel. Don't argue with me. Let him in. Seems Errol wants to talk to you. There won't be any trouble. Do I look worried? Scared to death. He's perceptive. Come in, come in. Что они детей-то у входа держат? I'm Errol. Kyle Crane. This is my niece, Salier, and her son, Aaron. Do forgive Edward, but he's completely right to be worried. We're being pursued by some very ruthless men. There's something oddly familiar about you. There should be. The campaign spent a lot of money putting my face all over town. Of course, you're Errol Asani, governor of the province. Governor of nothing, but Rise has decided that any political figure is a threat to him. So he's ordered my execution. They nearly killed me once already. That's how I lost my leg. And it seems they haven't given up. A squad of his thugs has tracked me to my last safe house in the slabs. Edward was just there. He says they're searching the area. It's only a matter of time before they show up here. Sounds like you got quite a problem. I would pay you very well to resolve it. You know, people say that a lot to me. Trust me. What I can offer you can't be found anywhere else. At any price. And I'll think about it. В общем, ребята, это политик, который, ну, при нормальной жизни был губернатором, а теперь Райс решил его, ну, просто убрать. Потому что он опасен. Это его племянница с сыном. Или племянник просто. В общем, не суть важна. Он предлагает мне решить его проблему с людьми Райса. А за это он это как бы поможет мне с деньгами. Так, теперь мне еще мелки надо найти. Что? Сколько мне мелков-то надо найти? Кто-нибудь может сказать? Просто похоже придется сейчас лезть на крышу и забираться обратно в эту страшную школу, а там будут недобрые монстры. Конечно же.
Хотя, может, не придется. Печалька. Ну давай. Опс. Молодец. Тисачок. Хороший тисачок, кстати. У него побольше урон, чем у монтировки. Ну, ладушки, ладушки. Вспомнить бы теперь, где я в прошлый раз здесь выходил. Где-то. Так, ё-моё, почти нашел. Отмычки уходят бодренько, так, когда не знаешь, как именно скрыть. Хотя, с другой стороны, иногда бывает такой вот прям, ну, не знаю, удачливый, что ли, день, когда ты открываешь их, щелкаешь, как семечки. Интересно, что же там? Опять тесак, но у него урон просто мега бодренький. Так. Это я просто по кругу прошел, получается, да? Никаких дверей я не вижу. Просто ночью тогда, когда я выбирался из этой школы, было не очень понятно, а где же я, собственно, вышел? Что за волшебную дверь я открыл такую? Что оказался за пределами школы? Ужасно. Ну ладно, давайте осмотримся еще раз по кругу все. Сейчас как будто бы, знаете, забаррикадирована школа. Я должен был выйти вот где-то здесь. Ладно, если что, поднимемся еще раз наверх. Да иначе это просто по-глупому по кругу я опять иду. А мелков нам сколько надо? Еще как минимум две пачки. Театр. Ладно, давайте зайдем внутрь. А, блин, вот я тут. Тупик. Все. Другому не скажешь.
Дамия, Давид Рейди, травы, аккумуляторы. Ох, жесть, конечно, за ними пилить еще дольше, чем со всем остальным вместе взятым. Даже мелкий, наверное, отдыхает по сравнению. Сейчас я сюда вряд ли допилю, кстати. Туда ни за какие ковришки пока не пойду. У меня очень нехорошее ощущение от этого здания. Буквально таки в дрожь внутренне бросает. Так, ну вы там горите пока. Приятного вам горения. У меня тут что? Аккумуляторы. Понять бы, как его вытащить, и я был бы счастлив. Закрыто, да? У нас тут, в принципе, дом неподалеку, если что. Так. Они идут ко мне, я слышал. Да ты тварь такая. Тут, короче, никак. Придется, ребята, нам с вами бежать сейчас в убежище, что есть сил. Потому что еще чуть-чуть, и я уже никуда не добегу. Давай, шевели копытами.
That's Kareem on the radio. Эй, чертёныши. Ух, ребятки, успел буквально-таки в самый последний момент. Что ж, давайте немножко себе... разных штук поделаем. Коварный клинок, например. Окей. Экзорцист, прям изгоняющий дьявола. Не зря же всякое добро вот это все собирал. Мне в принципе-то его на другие вещи-то и не потратить. О, лечебный. Подводные водоросли. Похоже, эта штука намного лучше лечит. Ну и требует подводных водорослей. О, торговец. Так, продать всякое добро. Полицейская винтовка, она прям не очень эффективна, хотя стрелять намного точнее. Ну, по мне лучше скорострельность, чем точность. В принципе, денег у меня теперь хоть одним местом жить, можно и поспать. Так, ребятки, давайте на этом мы серию с нашу сегодня закончим. Конечно, наши успехи не такие уж и великие, но мы, по крайней мере, смогли мелки для людей собрать. Пару аккумуляторов раздобыть. В следующий раз сейчас пойдем... Оу! В общем, в следующий раз пойдем за остальными аккумуляторами. Нам всего один тут нужен. Потом тайник Османа как раз осмотрим. Может быть, заглянем вот в тот дом. Тайник Османа, идите и к дому 5 наверняка сходим. В любом случае, я благодарен вам всем за просмотр, до скорых встреч, всем вам удачи!